Ребята, сегодня мы будем переживать ядерный взрыв в Майнкрафте. Для этого нам нужно запустить мод. Здесь он у меня уже запущен. И нажимаем кнопку «Создать». Так. Сначала мы будем делать бункер. Бункер делаем из не знаю чего. Бункер будет подземный. Надо найти удобное место. Так. Да, не буду я говорить, что я сумасшедший. Вот, а где картинка? Вот она, бомба, просто картинки нет. Берем блоки. Блин, и ядерную бомбу. И берем блоки. Чем мы будем делать бункер? Конечно же, люк. Так. Берем бедрок. Берем бедрок. Берем бедрок. И сундук с вещами. Возьмите себе морковку, золотое яблоко, обычное яблоко, зачарованное золотое яблоко и свеклу. Я просто не так себе умею делать бункеры. Так. Ищем место, где у нас будет бункер. Ну что, в лесу, что ли, буду делать? Где место? О, вот это нормальное место. Строим такую башню, где будет ядерный взрыв падать. Сюда мы ставим ядерную бамбуху. И ломаем вот эти вот блоки. И начинаем делать бункер. Я забыл люк взять. Ну ладно, давайте теперь за место ядерной бомбы будет люк. Так. Деревянный люк из дуба. Вот. И теперь делаем место. Давайте вот это вот все снимаем.
такой профессионал по Майнкрафту. Я вам только показываю некоторые способы, иногда я играю. Не бывает, что я играю. Ну, это может быть. Лишнее заделаю. Я надеюсь, мой бункер выживет. А то если не выживет, тогда все. Мне никогда не было на канале таких видео. Ну что, я решил, так и буду. Извиняюсь, что за очень... Извиняюсь, что видео так долго не выходили. Ну, просто... Так...